В ефірі програма на часі у студії Дмитро Шевченко. Дитина не народжується відразу з правильною дикцією. Більше того, вона не вміє правильно говорити. До речі, це стосується і деяких дорослих з іншого боку. мовний розвиток потребує деяких особливостей, і він тим відрізняється. І саме в цей момент на допомогу має прийти логопед. Я вітаю сьогодні нашого гостя. Це керівник центру розвитку та корекції мовлення Лаліо, логопед психолог, пані Ірина Коваль. Мої вітання. Добрий день. Отже, пані Ірино. почнемо з ну, загального можливо питання: взагалі, скільки тут треба часу, аби виправити ті чи інші дефекти мовлення? Що стосується времени, це абсолютно індивідуальна. Ми должны понимать, що постановка автоматизація звуков Занимает определенный промежуток по времени и существуют определенные этапы. Во-первых, подготовка артикуляционного аппарата к тому, чтобы язычок двигался, uh -huh. возможность слышать, умение дифференцировать звуки: четкость, правильность произношения, постановка звука, автоматизация, дифференциация поставленного звука с похожими звуками, либо с тем звуком, который произносился неправильно все абсолютно индивидуально. Скажем так, постановка каждого звука может занимать от нескольких занятий до одного месяца. Во многом это зависит от мотивации человека, который начал работать над исправлением звукопроизношения и психических процессов памяти, внимания. Это все связано. Ну, мы эту размову почали с детей, то активатором, мабуть, не сами дети начинают, а, власне, батьки, которые приводят да, детей до вас. Смотря в каком возрасте. Угу. Бывают ситуации, когда приводят на занятие ребенка 5 или 6 лет, родители абсолютно все устраивают, а ребенок испытывает дискомфорт, когда он воспроизводит те или иные слова и звуки, а его не понимают. И когда родители видят, что ребенок переживает, угу. тревожится при ответах на вопрос, то, конечно, они обращаются к специалисту-логопеду, потому что они понимают, что ребенок не говорит, не может правильно излагать свои мысли, не четко произносит те или иные звуки, и, скорее всего, от этого он беспокоится. Поэтому, да, чаще всего родители беспокоят звукопроизношение той или иной детей, но бывают иногда и дети, бьют тревогу. А вот, а, до речи, я с приводу вику, кулы краще? Ну, да, кто может, говорят, ну, не мовляешь, до трех лет, ну, то и добро, с часом оно придет. Чи уже в це Момент, треба замислитись над этим и обратиться до вас. Скажем так, все должно быть вовремя. Вовремя ребеночек должен начинать гулять первые звуки издавать, лепетать, вовремя должен ходить, сидеть, все должно быть вовремя. Существует определенная таблица периодизации по формированию речи, желательно придерживаться этой таблицы, но все должны четко понимать, что ребенок, который идет в школу к шести годам, должен произносить все звуки родного языка правильно, уметь их дифференцировать на слух, слышать разницу между правильным и неправильным произношением звуков. То есть ребенка к шести к шести годам должна быть полностью сформирована речь, также должна быть сформирован грам... грамматический строй речи, ребенок должен правильно использовать предлоги, союзы, окончания в словах правильно произносить, уметь пересказать то или иное событие, поэтому все очень взаимосвязано. И к шести годам речь должна быть у ребенка угу. сформирована. И снова же таки вот цей звук р. Да, это какой-то особливый момент, особливый подход требует, если он в детинке не выходит. Ну, этот звук это классика жанра и для родителей, и для, для, для логопедов и для взрослых. Да, очень часто родители приводят ребеночка с просьбой у нас неправильно ребенок произносит звук р. Угу. Когда мы начинаем общаться с ребенком, выясняется, что ребенок неправильно произносит, допустим, свистящие звуки, язычок выскальзывает между зубками, либо шипящие звуки произносятся неправильным образом, допустим, раздуваются щечки, и ребенок в сторону поворачивает в ротовой полости язык, тоже появляется призвук. Может звук «л» тоже произноситься неверно, язык находится не за верхними зубками, а за нижними. Когда мы родителям проговариваем о месте и способе образования того или иного звука, когда объясняем, как правильно должны произноситься все звуки, тогда уже можно переходить к звуку «р». Это в антогенезе становления речи самый последний звук, который должен появляться. Но он иногда появляются у детей раньше, чем э, звуки шипящие, сразу после свистящие. Ну, это, звучай, но это не патология, да? Нет, ну, нет, просто... нет, нет. Дети очень любят экспериментировать, собственно, речи. Они слушают речь окружающих, они очень любят подражать окружающим, изображать различные звуки, звукоподражания, маленькие звукоподражание животных, техника, как какие звуки издают. Более старшие дети любят подражать за взрослыми людьми, либо когда повторяют короткое четверостишее, либо угу. стихотворную форму, они стараются интонировать точно так же, как и взрослый человек, и стараются подражать звукам. При условии, если у ребенка хорошо сформировано фонематическое восприятие, если он на слух чувствует разницу между правильным и неправильным произношением звука. Угу. А может так и трапотаться, что вымова того или иного звука залежит, ну от артикуляционного аппарата? Вид э, зубью, как минимум? Наличие или отсутствие mm -hmm. зубов? Ну, собственно говоря, да. Это а может особливое их растошевание. Да, это может наложить отпечаток, поэтому если мы видим, что у ребенка иначе сформирован зубной ряд, мы всегда просим родителей проконсультироваться у специалиста-ортодонта, потому что рядностью зубов, им расположением, наличие и отсутствием этим занимаются непосредственно mm. специалисты-ортодонты. Но э, от того, как ребенок произносит звуки, в основном зависит укрепленность мышц артикуляционного аппарата, нижней челюсти, языка, губ, щек, направленной воздушной струи. То есть, чтобы фонировать звуки, должны работать также еще голосовые связочки наши. Поэтому это цепочка действий, которые должны воспроизводиться правильно. Если они воспроизводятся правильно, то все звуки звучат абсолютно верно. Если есть какие-то особенности со стороны анатомического строения артикуляционного аппарата, тогда необходимо проконсультироваться с узкопрофильным специалистом, чтобы получить прогноз, как это будет дальше развиваться и меняться в лучшую сторону. И скорее всего потребуется работа со специалистом-логопедом для того, чтобы укрепить мышцы артикуляционного аппарата. Очень часто ребенок долго сосет сол либо сосет палец для собственного успокоения, либо в привычку это у него вошло. Таким образом может формироваться неправильный прикус у ребеночка. Либо ребенку очень долгое время перетирают пищу в блендере, и ребенок ест только кашеподобные приемы угу. пищи у него, не жует морковку, яблоки, э, овощи, э, либо сушечку. Не я язвы. Конечно, слова. конечно. Угу. То есть все это закладывается еще с первого года жизни, когда ребенок переходит на обычный стол питания после грудного вскармливания. Это все происходит планомерно, под наблюдением специалиста-педиатра. Угу. Ну что потом в дальнейшем будет конечно способствовать и укреплению мышц артикуляционного аппарата. Все будет тогда вовремя. На сегодня Всім відомо, що не було широкого розвитку, ну, власне, як і мережа інтернет, де багато тієї чи іншої інформації. Так Напевно, є інформація з приводу от, виправлення мовлення. Е, то чи можна це зробити, тобто виправити, чи якось вплинути на це вдома? книги, интернет, то есть сами батьки это могут сделать без вертания до специалистов? Я поняла. Конечно, не только можно, но и необходимо это делать. Обращаться к другим источникам информации. Литература специализирована. Сейчас есть очень яркая, красочная. Она адаптирована для детей, а внизу странички чаще комментарии бывают для родителей, которые не являются специалистами в данной области. Есть очень много информации в интернете. Видео, всевозможные подборочки, либо картиночный материал который можно использовать, но необходимо все делать под контролем специалиста-логопеда. Обязательно родители должны заниматься с ребенком. Целью долж... Цель преследовать должны родители прежде всего не коррекция речи, а вот когда ребеночек родился, правильное развитие и формирование речи. Когда речь формируется, соответственно возрастных норм, тогда коррекция она как правило и не требует. Поэтому обязательно необходимо проконсультироваться с логопедом, выслушать рекомендации, допустим, неправильного произношения звука «р» существует пять способов. Ребенок может произносить его горлышком, боковой стороной язычка, либо неправильно выдыхать воздух, воздушную струю. Вроде звук звучит, а он звучит иначе. А то, как правильно он должен звучать, именно звучать, может объяснить специалист-логопед на консультации. Может, иногда достаточно единоразовой консультации со специалистом, который имеет опыт работы в данной сфере, до начала занятий таких с ребенком, ну и когда родители уже довольны результатом прийти, похвастаться, рассказать о своих успехах, вот чего мы достигли. И если есть какие-то недочеты, то самостоятельно родители это тоже могут выправить. А может так и стать, если что ну, батьки не звернули увагу на то, как дитинка вымовляет инженерный звук, и вот с ну, ДТНК привыкла так, так делать, до так И потом это аж до взрослого Так и может случиться, если не звонить в Конечно, может быть. Чаще дети это по подражанию э, используют. Кто-то в семье, либо родной, близкий человек, который часто общается с ребенком, неверно произносит тот mm -hmm. или иной звук. А для ребенка это является эталоном. И ребенок точно так же и произносит. Э, поэтому надо чутко относиться к той ситуации, если ребенок в определенном возрасте не сформировал правильность произношения этих или иных звуков. Проконсультироваться со специалистом. Когда ребенок после детского сада идет в школу, он обязательно проходит всех специалистов, и в этом перечне есть специалист логопед. Поэтому, если родители обращаются к специалисту логопеду в районную поликлинику, то специалист обязательно укажет на недочеты, те или иные в произношении у ребенка. Это очень важно для того, чтобы неправильность произношения в дальнейшем не сказалась на чтении и на письме, чтобы не допускайте ага. до причинно слідственних обстоятельств до переживаний, тривожності в плані учоба. А що ви порадите тим батькам, які так на вулиці можна звернути увагу, які з малечою розмовляють мовою малечі, тобто навмисно не, мовля... не вимовляють деякі звуки? Якось э, намагаются сдать всем, что детинка их так краще разумеется. Правильно вы наробли не чи нет? Конечно, это неверный путь, потому что ребенок должен слышать обязательно э, правильное произношение тех или иных звуков. Да, когда ребенок маленький, он сначала использует простые моморфные слова: Ля-ля, баба, бух, ай. Простые, короткие слова. Потом дальше эти слова собираются в короткие предложения. Ля-ля, бух, мама, ам. Но когда вы даете ребенку образец для подражания, и тем более, если вы поняли, что ребенок желает, вы выслушали его фразу, либо короткие слова, после этого предложили образец правильного произношения, совсем не обязательно требовать от ребенка «повтори». Просто у ребенка на слуху всегда uh -huh. должно быть правильное произношение тех или иных слов. Э -э очень важно в этой ситуации не заиграться, и не довести эту ситуацию до абсурда. Поэтому во всем должна быть мера. Конечно, посюсюкать, поулюлюкать с ребенком надо, но ребенок должен чувствовать четкую грань. Особенно если вы даете ребенку какую-то инструкцию, пусть это двухлетний ребенок, uh -huh. вы должны обратиться к ребенку по имени, глядя глаза в глаза, попросить то, о чем, вы, о чем вы просите, сказать четко ту или иную инструкцию. Дай мне мяч, отнеси папе газету, то есть четкие, понятные инструкции для ребенка. В дальнейшем эти инструкции усложняются, но когда вы даете ребенку инструкцию, она должна быть четкой, внятной и обязательно похвалите, если ребенок понял то, о чем его просят, и выполнил. Только похвала может стимулировать ребенка к тому, чтобы в следующий раз откликнуться на вашу mm -hmm. просьбу и на ваш призыв. Тут в деяком мире, так разумеюще, и слух, и то, что детинка бачить, как, власне, выбор двигается, двигается артикуляционный аппарат, да, потому что, когда мы к маленькому ребенку, обратившись по имени, даже немножечко присели, да, проговорили четко то или иное слово или фраза, это является эталоном для ребенка, это является образцом для подражания. Поэтому чем больше вы ребенку даете позитивного, правильного и нормативного, тем быстрее ребенок это воспримет и начнет использовать в повседневной жизни. Еще раз вертаемся до вику детей, если нужно что-то выправить. Дехто каже, это треба уже делать безпосередньо в школі коли дитина вже більше-менш сама розуміє що треба робити як треба робити Ну або слідкувати порадам логопеда — Чи все-таки, нужно до школы? Все должно быть вовремя. Угу. Гуление, лепит первые слова, первые фразы у ребенка должна речь формироваться своевременно. То есть к школе она должна быть сформирована. Все детки фактически за год до школы проходят курс по подготовке к школе, либо в районной школе, либо в специально отведенных местах. И на это обязательно родителям обращают внимание, потому что родители не являются специалистами в плане развития речи, либо его формирования. Если родители что-то беспокоят, обратитесь к тому педагогу, либо к тому специалисту, который уделяет вашему ребенку внимание в плане развития и воспитания. Не доводите эту ситуацию до коррекционной работы в школе. Когда ребенок попадает в школу, он попадает в другую социальную среду. До школы он был дошкольник, когда он попал в школу, он уже должен, обязан, он должен мочь сказать, воспроизвести, донести свою просьбу, желание до незнакомых людей. У него завязываются первые дружеские отношения с одноклассниками, и, как правило, эта дружба проносится на всю жизнь. Поэтому родителям необходимо создать все условия, чтобы ребенок пошел в школу не только подготовленный в плане чтения письма и логики, но и в плане речи, потому что первое впечатление можно произвести только первый раз и единожды. Когда ребенок четко и внятно обратился к своему однокласснику и к учителю, это оставляет определенный позитивный след. Чему из пригодался ведомый эпизод с того фильма за семейным обставанием, когда актер Быков в роли логопеда приходит да. до То тобто те герои фильма рубили правильно, я так понимаю, да? То, что не до пяти лет пригласили угу, специалиста угу. логопеда, да. Угу. Да. И в частности, ну, ну, спе... до специалиста. Он, они обратились со специалиста к специалисту. А специалист. Оказался. Ну, так и может быть, но ну, так Конечно, может такое mm -hmm. быть. Поэтому родителям очень надо критично относиться к выбору специалиста. Всегда. Uh -huh. Uh -huh. Тепер щодо дорослих, От тут такий момент. Якщо ну вчасно, чи то батьки угу. не звернули увагу, чи бабусі, дідусі, можливо, з часом щось таке трапилося. От це дорослу людину можна вже тип, навчити щось виправити, правильно говорити. Тут уже... Да, конечно, взрослому человеку тоже можно эту ситуацию изменить к лучшему. В этом вопросе очень важна мотивация. Насколько человеку это действительно необходимо и надо. Скажем так, далеко не все специалисты в городе желают работать со взрослыми людьми. Это колоссальный труд. Не все взрослые отдают себе отчет в том, что в этом вопросе придется трудиться. С какими проблемами чаще всего обращаются взрослыми и по какой причине? То, что не сформированность была речи это один вопрос либо не произношение того или иного звука бывают ситуации когда произошло протезирование челюсти верхней либо нижней тоже может появиться призвук определенный либо появились звуки, зубы мудрости они могут вырасти в любой момент в любое время всем. да изм... может измениться и прикус и площадь артикуляционного аппарата может уменьшиться. За счет, за счет этого языку будет меньше места, чтобы э, там размещаться и выполнять те или иные действия. Поэтому иногда достаточно уточнить место и способ образования звука, где находится язык, губы, зубы при произношении того или иного звука. Э, укрепить мышцы артикуляционного аппарата за счет выполнения артикуляционной гимнастики. Это как тренажерный зал, только для губ, языка, щек. Это все делает взрослый человек по-подробнее перед зеркалом и четко понимать что это труд это как изучение иностранного языка в любом возрасте можно начать изучать иностранный язык mm -hmm. да в любом Ну, немаловажный аспект здесь должен уделяться тому что Человек должен четко чувствовать разницу между правильным и неправильным произношением. Если другие люди указывают ему на эти неточности произношения, то, собственно говоря, если человек не слышит этой разницы в правильности и неправильности, логопед должен начать работу с того, чтобы научить на слух дифференцировать правильное и неправильное произношение звуков, а потом уже заниматься постановкой и автоматизацией звуков. По времени это занимает совершенно различные промежутки. Это от нескольких занятий до нескольких месяцев занятий, все от мотивации человека, угу. от его трудолюбия и от целей задач, которые поставлены перед человеком. Угу. То есть здесь определяющим ролью является именно мотивация, ну и потом уже строение артикуляционного аппарата и те артикуляторные возможности, с которыми человек обращается. Угу. Все абсолютно индивидуально. И э, все возможно, я так понимаю? Конечно, все возможно, как и танцевать в любом возрасте, как и начать изучать иностранный язык, как и овладеть музыкальным инструментом, а можливо, дехто що подумає або побоюється, що якщо він звернеться до спеціаліста з тією чи іншою проблемою, ну йому скажуть, треба робити операцію. Операцию могут рекомендовать делать только специалисты медицинской сферы. Логопеды являются специалистами педагогической сферы, поэтому мы занимаемся только развитием, формированием, коррекцией, все только по подражанию, все на слух. Если есть необходимость оперативного вмешательства, то это со стороны медицинской сферы могут быть такие рекомендации. Мы, собственно говоря, в этот вопрос не вникаем, мы только прислушиваемся к рекомендациям специалистов-медиков. Теперь, беспосредственно, что до работы вашего центра? Колег ваших колег мається на увазі у Харкові. Відомо, що є центри, кабінети, приватні спеціалісти. Ну і при цьому чомусь достатньо великий розбіг вартості цих занять. То в чому причина? В этом вопросе необходимо четко понимать, что вам предлагают за эти деньги. Во-первых, специалисты должны быть квалифицированы, это обязательно. У специалистов в этой области должен быть опыт работы, определенный опыт работы. Здесь еще имеет значение, где находится центр расположения, время приема. Центре, это или в кабинете, это два часа в день, или ежедневный прием, ага. и вы сами выбираете время. Также имеет значение индивидуальный подход, индивидуальная работа или групповая, подгрупповая. Здесь комплекс. Аспектов. Поэтому, когда люди обращаются к нам в центр, мы даже по телефону перечисляем все те условия, которые необходимы для того, чтобы э, посещать у нас занятия. И тогда принимают решение клиенты к нам идти или обращаться к другим специалистам. Э, наш центр работает с 9 утра до 9 вечера, кроме воскресенья. То есть времен, временной промежуток довольно-таки обширный. Даже да? Весь светловый день весь. для всех. Поэтому для взрослых и для детей всегда очень удобно. Расположены мы на проспекте Гагарин. В самом начале проспекта Гагарина очень охотно к нам едут люди из пригорода, потому что удобно добираться конечные маршруты автобусов, метрополитен, электрички. Очень удобно людям приезжать. И каждый у нас работает только по индивидуальной программе только по индивидуальной. И к каждой ситуации мы относимся индивидуально. Поэтому четко надо понимать, что вам предлагают за эти деньги. Сфера услуг довольно-таки широка, и предложений очень много, поэтому можно обратиться и тогда принять решение. Но как бы не решали родители, что касаемо детей, заниматься с тем или иным специалистом, по большому счету решают дети. Потому что здесь очень важный человеческий знаете, убираете, фактор. Конечно. Здесь очень важным является человеческий фактор. Логопедическая работа подразумевает под собой труд, работу. Это усилие определенное. Да, для детей занятия в игровой форме, но это определенное усилие. Как бы родители не настаивали на том, что тебе надо, если ребенок хочет. Если ребенок желает, если ребенку приятен тот специалист, к которому он каждый раз приходит, и каждый раз он видит какой-то элемент новизны, новая игра, новое задание, его приветливые люди всегда встречают и снова ждут в гости на занятия, конечно, ребенок тогда ходит с удовольствием, и результаты достигаются гораздо быстрее, чем если при условии необходимо, надо и должен. Поэтому мотивация. У детей две категории. Люблю, не люблю и хочу, не хочу. Поэтому в стенах нашего центра стараемся создать все условия, чтобы ребенок говорил ⁇ хочу, буду, нравится, приду еще, а можно я приду завтра ⁇ Это для нас является одним из определяющих критериев, когда люди уходя говорят ⁇ до свидания, до встречи в такой-то день, в такое-то время ⁇ Результаты будут быстрее достигаться, а в наших целях стоит максимальное быстрое достижение желаемых результатов. А що тоді конкретно, які спеціалісти безпосередньо в вашому центрі працюють? З точки зору психології, ми це зрозуміли, що діти Єст. обирають так? Да. Спеціаліст логопед Дефектолог, сурдопедагог, тифлопедагог, но ну и специалист-психолог. Очень много деток сейчас с э, особенностями в развитии, которые требуют помощи не только специалиста узкопрофильного, сурдопедагога, тифлопедагога, либо дефектолога, но и помощи специалиста-психолога. Э, иногда достаточно прийти на одну встречу, пообщаться со специалистом, консультативную со специалистом-психологом. А бывают ситуации, когда дети посещают занятия, параллельно специалиста логопедической сферы и психолога для достижения скорейшего результата. Частые случаи, когда помощь психологическая нужна именно родителям в семье, где есть ребенок с особенностями в развитии. Потому что если мы работаем с ребенком, мы прежде всего работаем с семьей. Мы даем рекомендации, задания и возможность улучшить ситуацию, ускорить результат для родителей. Так как у нас урок длится 40 минут, на каждого клиента у нас выделяется 50 минут. Минут времени то есть 40 минут работает специалист с ребенком потом приглашает того кто привел ребеночка, и объясняет показывает рассказывает чему ребенок научился на занятии чем овладел и что необходимо делать дома это комплексный подход. обязательно педхит, и нам педхит. необходимо научить не только ребенка но и научить всему родителей потому что так как э, попадают к нам на занятия несколько раз в неделю а с ребенком пребывают родители целый день поэтому когда они владеют как необходимо как правильно как должна быть эта непосредственная ситуация, тогда, конечно, быстрее результат. Вы несколько специалистов прорахували, с большим всем разразумелось, и записал в себе тифлопедагог. Это что? Кто? Тифлопедагог – это специалист, который работает с незрячими и со слабовидящими. Скажем так, в городе Харькове я не знаю еще таких мест, где в частной структуре работает специалист с такими детками. А деток таких очень много. Конечно, государственной сферой образования такие дети обязательно охвачены. Это и детские сады, это и группы при детских садах, это и школы, школы, интернаты. Но иногда родители видят, что ребенку желательно бы еще допустим, в летний период, когда не запланирована работа плановая по развитию и формированию тех или иных умений и навыков, еще хотели бы, допустим, в летний период работать со специалистом и получать рекомендации от специалиста тифлопедагога. Так что, если у кого есть детки, либо кто знает о детка с особенностями зрения, очень хорошо прийти, проконсультироваться, получить рекомендации, как оптимизировать учебно-воспитательный процесс, как сделать жизнь ребенка с особенностями В удовольстві, в наслаждінні і для дітей, і для родітелі. І ще, я так розумію, ви сказали, що одне заняття в середньому то 40 хвилин, ну хай 50, да, якщо з батьками ще. І це е, так краще робити, мабуть, би влітку. Колышка дитина, ну, кто уже пришел в школу або планует пойти до школы, чтобы не от занять, правильно? Конечно, вот такой режим работы с 9 утра до 9 вечера у нас всегда, и в летний период. Да, и на круглый... в, бой, и да, в, и в круг... круглый год. Но именно в летний период родители стараются решить все параллельные вопросы, которые касаются школьного обучения mm -hmm. и образования. Допустим, ребенок ходил в детский сад, готовился к школе, но видят, что речь его не совершенна. Именно в летний период хотят решить эти вопросы до того. Того, как ребенок пойдет на школьное обучение и непосредственно уже будет загружен школьными и внешкольными занятиями, поэтому в летний период это для детей гораздо более легкий и комфортный путь достижения результатов. Родители могут располагать времени, нет этой суеты, нет беготни и нет спешки. Четко мы знаем, что нам надо достичь результат в максимально сжатые сроки. Получится это быстро, здорово. Растянется немножечко, надольше захватим учебный период. Ну, значит, так должно быть mm -hmm. и Должны прилагати усилия в сто крат больше, щоб результат був швидше. Що ви порадите тим батькам, які чомусь думають, що можливо, ну в нас все буде добре, і вони дивляться на дитинку. Дійсно, на їх думку все добре. А, от в такому випадку варто просто за консультацією звернутися Конечно, до стоит. Конечно, стоит. і стоит прийти за похвалой. Стоит записаться на прием к специалисту, выслушать рекомендации, которые даст специалист, как в дальнейшем развивать и формировать речь ребеночка, чтобы речь формировалась соответственно в рамках возрастной нормы. Стоит прийти и ребенку предложить другой способ и вариант общения, потому что так как общаются родители с ребенком, и так как общаются специалисты, специально обучены, специально подготовлены, это немножечко отличает эту ситуацию. И часто к нам приходят, как говорится, целыми дворами. Да, одна мама пришла с ребенком, проконсультировалась, получила свою порцию похвалы и несколько рекомендаций, советуют другой маме. Иногда ведут нам очень маленьких деток. И за некоторых родителей великая гордость, что родители действительно в год, в два, в три 5, обращают внимание на развитие mm -hmm. речи ребенка и приходят за рекомендациями. Но иногда в этих ситуациях выясняются подводные камни и выясняется что такие иногда что иногда, ну, иногда бывают ситуации, что у ребенка выясняется, что сниженный слух, либо ребенок не соответственно возрастной норме произносит те или иные звуки и получают рекомендацию, как родители в домашних условиях могут изменить ситуацию к лучшему, либо каким специалистом узкопрофильным обратиться uh -huh. за более точной и подробной информацией. Ну, это такие тестования. Да, вот пришли с дитинкой, давайте поднимемся, что все да, у нас добре, Да, да. Uh -huh. Ну, как э, советуют к стоматологу приходить uh -huh. первый раз не с зубной болью и с острой болью, а именно прийти познакомиться, выслушать похвалы и получить какие-то uh -huh. рекомендации. Uh -huh. Конечно, конечно. До специалисты э, так само могут это делать, ваши, конечно, да? Конечно, да. да. Uh -huh. А кто, как бы говорить, Вызначают, что ребенок или родители первый раз пришли, к кому обратиться? К какому специалисту так. именно угу. обратиться? Часто это можно просто зателефоновать? Всегда звонят по телефону, угу. администратор записывает на первичный прием, и в назначенный день время мы всегда оговариваем и встречаемся с родителями и с ребенком. Только если по телефону родители сразу говорят, что у ребенка снижен слух, либо угу. ребенок имеет какие-то особенности по развитию и формированию, то в этом случае, конечно, к узкопрофильным специалистам уже сразу попадает ребенок на прием. Ну и деяка информация, так, напевно, что если у вас есть сайт, то там... Конечно, вот все на сайте можно... www.lalio.com.ua могут все абсолютно заходить на сайт, получать всю подробную информацию и о тех специалистах, которые ведут прием, и о тех новинках и методиках, которые мы используем на занятиях. Так что милости просим, будем рады, если родители в летний период найдут возможность и время прийти к нам и проконсультироваться. Дякую вам. Як бачите, все досить таки просто. Головне, вчасно звернутися до справжнього спеціаліста. Нагадую, що гостем сьогоднішньої програми, і, власне, нашої студії була Ірина Коваль, то керівник центру розвитку та корекції мовлення Лаліо. Дякую вам за розмову, цікаву інформацію. А вам, шановні, Всі. за увагу. До зустрічі.